Доброго ранку. З вами програма Наше здоров'я і я її ведучий Руслан Фісянко. Кожен з нас хоча б раз у житті відчував сильний смуток, іноді він може призвести до депресії. Детальніше про це в наступному сюжеті. Депресія угнітінне, подавлене состояння, всепроваждаючись мислітельною, двигательною за терможністю і песимістичним взглядом на будущее. А что же способствует возникновению депрессии? Причины очень разнообразные. Вообще различают депрессии эндогенные, так называемые, это при психических заболеваниях. Маниакально-депрессивный психоз, значит, синильная депрессия и другие виды депрессии. А есть депрессии при так называемые симптоматические, при различных телесных недугах, скажем, при онкологии и так далее. Депрессия идет как реакция на свое основное заболевание и поэтому называется симптоматическое. Есть депрессии психогенные, это обусловленные стрессами. И вот эти вот депрессии, они выходят по прогнозам на второе место в мире по заболеваемости, где-то к 2020 году будут на втором месте по заболеваемости, которые возникают в силу какой-то стрессовой ситуации нервного потрясения. Нервные потрясения у нас различают э, по силе воздействия на психику, э, значит такие: это войны, и стихийные бедствия, считается самое сильное потрясение, когда э, картина, э, так сказать, крушения мира, апокалипсис. На втором месте смерть близкого родственника. На третьем месте – потеря работы, имеется в виду потеря средств к существованию. На четвертом месте – измена супруга или супруги. На пятом месте – производственный конфликт. И на шестом – семейно-бытовой конфликт. Вот это американская шкала стрессов, но наши, так сказать, ученые согласны полностью. И наши стрессы так или иначе, они вписываются в эту шкалу стрессов. Вот. И в силу вот таких стрессовых ситуаций э, реакция может быть в том числе, у кого-то невроз, у кого-то реактивный психоз, у кого-то депрессия. Это уже зависит от преморбида личности, до болезненного состояния личности. Кто-то перенес черепно-мозговую травму до этого, кто-то переболел менингитом, у кого-то в наследственности бабушка болела депрессией. Значит, то есть это какое было вот стартовое состояние человека, и уже в зависимости от, этого, от силы стресса развивается состояние, в том числе и депрессия развивается. Как распознать, что у человека депрессия, а не просто плохое настроение? Во-первых, внешний вид пациента, стоячий зрачок, медриаз, расширенный зрачок, значит, скорбное выражение лица, Кроме этого, замедленность движений. При депрессии есть, в большинстве случаев это идет замедленность, а так называемое стремление к динамии. То есть человек, вот, если это в домашних условиях лег, свернулся калачиком, это внутриутробная поза. Меня не трону, я сто лет никого не трону. Вот. Или же бывает ажитированная депрессия. Это когда, наоборот, двигательное беспокойство, человек мечется, как тигр по клетке. Сел, не сидится, лег, не лежится, не находит себе места. Это преобладает у него тогда аффект тревоги. Потому что депрессия имеет оттенки. Есть тоска, досада — это обращенное в прошлое, тоскует по ком-то, по чем-то. И есть состояние тревоги — это обращенное в будущее. Что-то должно случиться, что-то должно произойти. Вот человек просыпается уже в ожидании каких-то неприятностей. И вот когда преобладает вот это это тревога, то тогда может быть вот и двигательное беспокойство. А когда в основном идет тоска, вот, то идет одинамия, двигательная заторможенность. Вот. Кроме того, конечно, идет так называемая замедленность, торпидность мышления. То есть человеку больше времени надо, чтобы сосредоточиться, чтобы сообразить что-то. Задаешь вопрос, раньше он бы четко, быстро ответил, теперь надо больше времени собраться, чтобы ответить на этот вопрос. Кроме этого, значит, тахикардия, учащенное сердцебиение, это характерно, особенно опять же, когда преобладает тревога. Значит, нарушение работы кишечника. Как правило, все больные депрессии, они страдают нарушением аппетита, в большинстве случаев это анорексия, отсутствие аппетита. Редко бывает булимия, прожорливость, но это реже бывает гораздо. А в основном на фоне депрессии человек может 20 кг потерять за месяц веса значит, вот его душевные переживания и отсутствие аппетита. Кроме этого, бессонница, нарушение сна для нас сон очень важен. Это индикатор состояния нервной системы. В состоянии сна нервная система отдыхает и восстанавливается. Если нарушен сон, значит не отдыхает, не восстанавливается, начинает истощаться. И вот при депрессии как бы все действует на нервы. Яркий свет, громкий звук, кто-то что-то не так сказал. В ситуации ожидания нет терпения. И человека как бы вот эта повышенная истощаемость нервных процессов и на фоне угнетенного настроения очень характерна. И как долго может продолжаться это состояние? Продолжительность депрессии зависит от силы ее и от силы стрессового фактора и вот особенности организма пациента. Если, допустим, у нас идет какое-то вот событие такое вот негативного порядка может до трех дней длиться. Это так называемая депрессивная реакция, которая присуща здоровым людям на какое-то то или иное стрессовое событие. А может быть депрессивный невроз, это уже продолжительность до одного месяца примерно в среднем, до месяца. Эти люди уже нуждаются в компетенции психотерапевта, иногда стационарное лечение в отделении, так сказать, аффективных расстройств назначается. И есть реактивная депрессия, сейчас называют посттравматическое стрессовое расстройство, которое приравнивается к острому психозу. Значит, это лечение только в психиатрическом стационаре, потому что человек в этом состоянии признается невменяемым, и ответственности за свои действия не несет. Наталья Ивановна, а в чем опасность, если это состояние затянулось слишком долго? Дело в том, что депрессия, она может негативно сказываться на телесном здоровье, на физическом здоровье человека. Во-первых, идут химические изменения в крови при депрессии. И преобладает выброс адреналина и норадреналина в кровь, и уменьшается выработка серотонина. Серотонин – это гормон радости. Значит, это конкретно идут химические изменения в крови. Норадреналин вызывает чувство тревоги. Значит, во-первых, в этом состоянии повышается давление, может быть высокое давление, может кардиоспазм, может инфаркт развиться у человека. Кроме этого, желудочно-кишечные расстройства. Причем при депрессии чаще всего вот наклонность к запорам может быть. Хотя и может развиться гастрододенит, язвенная болезнь, то есть нарушение со стороны работы кишечника могут быть различные такого плана эндокринного, повышение уровня сахара в крови. То есть и телесные конкретные идут недуги вследствие депрессии. А суициды, что вы скажете? суицидальные попытки врачи различают двух таких основных видов. Демонстративные и настоящие суициды, так называемые. Настоящие это когда человек действительно хочет умереть. Утрата инстинкта самосохранения. И вот… А демонстративные суициды это когда человек всерьез не хочет умереть, но он хочет произвести сильное впечатление и получить какие-то для себя выгоды. Вот это утрата инстинкта самосохранения противоестественна. Наоборот, человеку в норме присуща жажда жизни. Что бы то там ни было, наводнение, землетрясение, война, во что бы то ни стало выжить. И это считается нормальное состояние человеческой психики. Тож, як саме боротись з депресіями? Чи допоможуть у таких курсах лікування антидепресанти? Зрештою, сім безцінних порад, як зробити життя більш позитивним. Про все це ви дізнаєтесь за кілька хвилин. Друга частина нашої програми присвячена грипу, адже це підступне захворювання і дає багато ускладнень. Тому ми повинні знати, яка профілактика і яке лікування цього захворювання. Игорь Николаевич, расскажите, пожалуйста, какие бывают осложнения и от чего они зависят. Ведь мы знаем, что когда заболевает гриппом человек, очень важно, чтобы он находился в домашнем в сухом таком теплом режиме до пяти, а то есть семи дней. Если это не выдерживается, то уже идут осложнения. Как поступать больному в случае, если он заболевает? Обязательно ли вызывать доктора? В первую очередь при гриппе поражается респираторный тракт. То есть это бронхи, это легкие, это носоглотка и придаточные пазухи носа. Но я вам скажу, самое грозное осложнение при гриппе это все-таки пневмония остается. Вот. Почему? Потому что факт ее протекания очень тяжелый. Чаще всего там происходит геморрагический вариант течения, который очень быстро может привести к такому самому тяжелому и грозному осложнению, как отек легких. Вот. Этого мы и боимся. Поэтому, когда кто-то, не дай бог, заболевает в семье и есть все признаки гриппа, о чем я говорил ранее, вот, рекомендуется по-любому вызвать врача на дом. Только врач может определиться в степени тяжести заболевания и выработать тактику ведения лечения данного пациента. У нас в прошлой эпидемии 2010 года именно была проблема, какая с пациентами. Чаще всего люди не адекватно рассчитывали способности своего организма к сопротивлению инфекции и поступали достаточно поздно, когда уже развивалась так называемая геморрагическая пневмония, развивался отек легких. И даже те реанимационные мероприятия, которые проводились прямо с момента поступления, они оказывались недостаточными, чтобы спасти жизнь человека. И даже, я вам скажу, что было обидно, умирали люди достаточно молодого возраста, то есть это и 30, и 40 лет, это трудоспособный возраст, все только из-за того, что люди не скажем, адекватно рассчитали силы своего организма. Скажите, как вот узнает больной, что он уже заболел? Вот тот инкубационный период, ведь он может длиться от нескольких часов до нескольких дней. Инкубационный период ⁇ это тот период, который происходит от момента заражения до момента первых симптомов заболевания. Вы правильно сказали, что это может занимать от нескольких часов до... 3-7 даже дней, но чаще всего это действительно с, до суток. В этот период обычно пациент ничего не чувствует, он не может даже сказать, что его что-то беспокоит. Но когда уже начинаются первые симптомы заболевания, которые я уже говорил, то есть это резкое повышение температуры, появление достаточно сильных интенсивных головных болей, сопровождающихся с тошнотой, иногда даже рвотой, э, скажем, общей слабостью, ломоты в теле, вот. Тогда уже видя, что температура в течение суток или даже менее не падает на фоне приема с жаропонижающих, желательно, чтобы в этот же период уже вызывался врач. Врач, определяя состояние, степень тяжести, может первый момент первых осмотра определиться степень тяжести. К сожалению, наши пациенты именно они страдали из-за того, что не могут. Все считают, что организм достаточно сильный, крепкий, справится. Но, к сожалению, это субъективное мнение, оно не всегда соответствует действительности. Насколько отличается вот в плане клиники грипп от ОРВИ? Ведь ОРВИ тоже может быть с высокой температурой и головной болью. Вот может ли вот грипп конкретно, вот, чтобы отсутствовали какие-то симптомы, допустим, вот кашель, насморк, а только головная боль, высокая температура, насколько меняется, вот насколько отличается, можно ли самому вот обывателю, не имея образования, не консультируясь с доктором, понять, что это ОРВИ или грипп? Или это сложно? Любой рвы сопровождается с поражением, прежде всего, носоглотки. Повышение температуры действительно бывает достаточно высоким, но обычно более плавным и выражается меньшими симптомами интоксикации. То есть там меньше появляется слабость, тошнота, иногда даже рвота, что характерно для гриппа. И грипп не сопровождается насморком в одном из радикальных таких отличий. И грипп всегда его течение очень бурное, очень быстро. Например, если человек заболел утром, у него первый факт повышения температуры, то уже к вечеру у него может быть настолько интенсивные головные боли и настолько выраженная слабость, что он не может даже подняться с постели, например, и, скажем так, и головная боль может закончиться вплоть до рвоты с поражением, допустим, нервной системы, что впоследствии может привести даже к менингиту как осложнение. Расскажите, пожалуйста, теперь нам о лечении гриппа. Можно ли это в домашних условиях проводить, или это обязательно должно быть под контролем доктора и в стационаре? Не тяжелые формы действительно можно лечить в домашних условиях. Что предлагается для этого? Для этого предлагается обильное питье жидкости. Все это прекрасно знают, что это обычно мы пьем чаи, с шиповником, с калиной, малиной, с лимоном. Потом можно употреблять настойку элеутерокока, хиноцеи, фрукты обилия. И самое главное, чтобы в этот момент больной соблюдал строгий постельный режим с обязательной вентиляцией помещений, влажными уборками не менее чем 2-3 раза в день в помещении, где находится. Обязательно ношение масок тех, кто будет родственники э, обслуживать данного пациента. Ну, еще раз подчеркиваю, степень тяжести должен все равно определить только врач. Если же все-таки пациент будет тяжелый, то, естественно, доктор немедленно направляет в стационар, где уже проводится полноценное лечение. Всім відомо, що паління це шкідливо для здоров'я. Але в чому конкретно? Результати досліджень доводять, що люди, що палять, в 20 разів частіше хворіють на рак. Розпалена цигарка виділяє більш як 40 канцерогенних речовин, що є збудниками ракових пухлин. За даними всесвітньої організації охорони здоров'я, кожний п'ятий в світі помирає від табаку коріння у жінок, які палять, викидні трапляються два-три рази частіше ніж у тих, що не палять з двохсоте п'яти людей, що помирають від інфаркту у віці до 44 років. Лише два не є курці. Достатньо випалити 40 цигарок поспіль, і це може завершитись літальним ісходом для курця. Продолжаем беседу с психотерапевтом, лекарем высшей категории Натальей Костюк. Як подолати депрессию и навсегда забыть про неї? Слушаем поради медиков. За рубежом в лечении депрессии очень популярно использовать антидепрессанты. Как вы относитесь к применению этих препаратов? Если уже депрессия идет такая, которая не реакция трехдневная, когда надо лечить депрессию, то лечение тут состоит, две параллельных дорожки должны быть. Антидепрессанты, и психотерапия. Значит, антидепрессанты – это вот те вещества, которые, я э, мы говорили, что есть изменения в крови, конкретно при депрессии идут химические изменения крови. Так вот, антидепрессанты увеличивают выработку серотонина, они приводят вот эти химические реакции крови в норму, и за счет этого идет улучшение настроения. Вот. А психотерапия – это метод логического убеждения по типу сократовского диалога. Вот. Потом есть так называемая э, э, гипносугестивная психотерапия, есть наркопсихотерапия. То есть их много видов психотерапии. Раньше у антидепрессантов было очень много побочных эффектов. Как себя ведут современные препараты? Антидепрессанты, они меняются. Они сейчас, современное поколение антидепрессантов, обычно одна таблетка в сутки вот, принимается. И нет побочных действий, и нет привыкания к ним. Потому что предыдущее поколение антидепрессантов, там э, как бы была заторможенность, была э, такая вялость. Была, человек и так трудно соображает, а за счет антидепрессанта еще медленнее, э, реакции замедлены. Э, вот, э, могли быть осложнения со стороны желудочно-кишечного тракта э, привыкание могло возникнуть. Поэтому антидепрессанты тоже, как вот техника нового поколения, так и антидепрессанты у нас последнего поколения, они более такие прогрессивные. Наталья Ивановна, расскажите, пожалуйста, немножко о себе. Я окончила Винницкий медицинский институт, ну, школу с золотой медалью, институт с красным дипломом. Значит, будучи на четвертом курсе, вышла замуж за военного, и пришлось мне колесить по Советскому Союзу. Четыре с половиной года я отработала в Винницкой психиатрической больнице, причем работа была как раз в те времена, когда там Кашпировский работал, и мы с ним лично знакомы, и с его семьей была знакома. Два с половиной года я работала в Первомайске заведующий наркотическое отделение, мужское отделение на 60 коек. В Ленинграде мне повезло, я работала в очень хорошей клинике. Это бывшая больница психиатрическая Болинского на 6-й линии Васильевского острова. Там в свое время лечились Достоевский, художник Врубель, писатель Куприн и хранились еще истории болезни <laughs> значит, в архиве. А истории писались в те времена, это как романы писались, не, не так коротко, как сейчас, это было более интересно эти истории читать. Вот не знаю, какая судьба сейчас этих историй болезни, но клиника была с историей очень знаменитая, и мне повезло работать с профессором, профессор Зиневич, который в далеком 1937 году лечил Куприна который прибыл с эмиграции из Франции и значит, рассказывал в подробностях о его состоянии. И он там же и умер. Кстати, ночью перевезли в больницу скорой помощи. И похороны были уже с больницы скорой помощи нашего великого писателя Куприна. Вот, поэтому, конечно, опыт большой был наработан. Потом Кировоград работала в областной больнице в нейрохирургическом отделении. Психиатр а полставки было у меня психотерапевта, консультации по больнице, в том числе и выживших после суицида, э, купирование психозов, это послеродовые психозы, алкогольные делирии там были, э, то есть разнообразная патология была. И полставки у меня было на поселке новым в отделении неврозов. И даже был такой период, долго не выдержала, три года, преподавала в нашем медицинском училище неврологию и психиатрию. Три фельдшер, фельдшерские группы у меня были. Детским психиатром 6 месяцев отработала. То есть моя специальность мне знакома в разных ракурсах, в разных, с разных позиций. Вот. И на сегодняшний день работаю в областном кардиодиспансере э, психотерапевтом. И приватная практика ликаря-психиатра. Вот, арендую примещение в 5-й поликлинике. Нашим телезрителям было бы интересно от опытного специалиста узнать, как же бороться с депрессией. Если человеку не удалось справиться своими силами, как психотерапевты помогают выйти из этого состояния? противоположное депрессии состояние – это чувство радости, чувство счастья. Это состояние, оно внутреннее состояние человека. И, конечно, мы приветствуем какие-то радостные события. Но даже если не происходит радостных событий, можно у себя выработать таких семь привычек, которые будут способствовать тому, что человек будет себя чувствовать комфортно в этом мире. Первая привычка – это зарядка для ума чтение литературы, разгадывание кроссвордов, беседы с умными людьми. И вот эта пища для ума обязательно должна иметь место. Зарядка для духа, для души. Это для кого-то религия, для кого-то искусство, музыка, театр, чтение. Должна быть пища для души. Зарядка для тела. Это преследует три цели. Значит, первая цель это физические, конди... очевидная цель. Мышцы должны быть упругие, суставы подвижные, ощущение молодости придает легкость движений. И чтобы эта легкость движения, откуда она берется? От физических упражнений. Вторая, так сказать, цель физической нагрузки — это ускорение кровообращения. За единицу времени больше крови через мозг, через сердце. А ускорение кровотока с кровью приносятся питательные вещества и кислород. И препятствие тромбообразованию. Значит, тромб в сердце — это инфаркт, тромб в мозгу — это инсульт. И третья польза от физической нагрузки – это сбрасывается психоэмоциональное напряжение. За счет физической нагрузки человек сбрасывает в себя негативные эмоции. Значит, четвертое, так сказать, правило жизни должно быть – это общение с друзьями. Обмен информацией, кто-то дал добрый совет, кто-то рассказал свежий анекдот. То есть общение с друзьями – это очень положительно для психики человека. Делать добрые дела – в любом виде тоже значит кому-то помог, кому-то советом помог, нищему подал копеечку. Богатые люди благотворительностью занимаются. То есть в любом виде делать добрые дела это очень сильная положительная эмоция. Следующее маленькие радости жизни. Это сюда даже вкусно покушать. Человек гурман любит вкусно покушать. Помимо основного рода деятельности, должно быть занятие для души, хобби. Ну, у мужчин это обычно охота, рыбалка, там, бильярд, коллекционирование. У женщин это вязание, вышивание, там, цветоводство, кто что угодно. Но должно быть помимо основного рода деятельности занятия для души. Тоже две пользы от этого. Первая польза – переключение. Если на работе бывают какие-то там неприемности, человек приходит с головой, ныряет в свое хобби и как бы переключается. Ему легче перенести там какие-то неурядицы. А вторая польза – это рано или поздно каждому человеку предстоит выход на пенсию, и если у него есть занятия для души, облегчается вот эта ломка стереотипа жизни, облегчается выход на пенсию. Значит, нет такого резкого перелома в жизни. Вот. И э, сюда же в эти маленькие радости жизни секс относится. Вот. Поэтому эти маленькие радости жизни, они не такие маленькие, они существенные в жизни человека. И седьмое ⁇ это э, акцентировать внимание на своих успехах. Малейшее достижение. Вот человек, выучит итальянский язык, например, прошел аттестацию, прошел аккредитацию. Значит, малейшее достижение, надо похвастаться, отметить это. Э, повышается самооценка личности. Человек себя чувствует более уверенно в этом мире. А это очень важно. Вот. Так что вот такие, эти семь рекомендаций э, разработаны Великобританией, научно-исследовательским институтом психологии, еще после Второй мировой войны. Уже этим принципом следовал Уинстон Черчилль и благополучно прожил до 93 лет. Вот. Поэтому э, рекомендую взять на вооружение эти принципы. І тоді життя буде многогранною, інтересною, і ви будете чувствовать себе комфортно в цьому мире. Не буде ні неврозов, ні депрессии. Саме час побажати вам гарного настрою та пам'ятати слова Сократа, що здоров'я це ще не все, але без здоров'я все інше ніщо. До зустрічі наступного тижня.